Ой, і певно знов занесла отака трусна гвинка до кухні, щоб пороги на так саджати. Ох! О, знайшла ядерську валка. А гей буде. Як би його прийняти? Чи ходячи? Чи стоячи? Чи сидячи? А как ты вошла? Я же вроде закрывала дверь на ключ. Ага, вот и книжку, мол, продырявила, как у Любки. Молотовыж прогрызла. Но пойми ты, Люба талант. Недаром сразу после школы будет поступать в театральный. А ты дурью маешься, людей смешишь. Ничего я не смешу. И напрасно. Актриса должна уметь смешить. А научиться этому можно только на баснец. WAIT покажи, как репетировать режиссера. Вот видишь, ты даже не знаешь, что это такое. А туда же. Ну так скажи. Не выламывайся. Подруга называется. Во-первых, я не выламываюсь. А во-вторых, долго объяснять. А я никуда не спешу. Ну ладно. Я покажу, как ты говоришь, репетировать режиссера. Условие такое. Ты будешь моей ученицей, а я твоим наставником. Ты готова? Да. А что такое быть наставником? Ну, это и есть что-то, напоминающее профессию режиссера. Хотя еще очень отдаленно. Хотя для тебя в самый раз. Верка, ты опять? Все, все, не буду. У меня есть Вася Михалкова, слон живописи. Слыхала про такого? Про слона? Про автора Михалкова. А, знаю. Махнатый шмель, надушистый хмель. Саматый хмель, другой шмель. То есть Михалков. Он еще и все писал. А, Б, на, читай. Читай, читай, если что, я помогу. Поправлю. Слон живописец написал пейзаж. Но прежде, чем послать его на этот пейзаж, он пригласил друзей взглянуть на полотно. Что, если вдруг не удалось оно? Ну как? читаю читай, читай, когда нужно, я остановлю. Вниманием гостей художник наш большой. Какую критику сейчас услышит он? Не будет ли жесток свирили суд? Не извергнут или вознесут? Почти как про меня и тебя. Что за тебя, Кида? Что ты не отвлекайся? Ценители пришли. Картину слон открыл. Кто дальше стал, кто подошел поближе, ну что же начал крокодил? Пейзаж. Хорош, но ни лови, не вижу. Что? Что-то не так? С этого места все не так. А как? Кто такой крокодил? Тебе понятно? Да. Что да? Ну, это что такое? Большое, зеленое и пасть с огромными зубами. Что про зубы вспомнила, это хорошо. А что еще? А что еще? Это я у тебя спрашиваю. Где он живет? Какие для него дорогие места? Они водятся в Африке. Молодец! А какая главная река в Африке? Амазонка. Географию учить надо. Нил, улавливаешь смысл? Нет. Для такого крокодила, а это собирательный образ таких крокодилов-патриотов, отсутствие родной среды в данном случае не Сделать невозможным понять другую среду. В данном случае пейзаж. И потом. Такие крокодилы любят себя. Поэтому, взяв слово первым, они, конечно же, держат паузу, держат интригу. Проще говоря, тянут живу всех. А прежде всего. Услана. Вот, ты такая умная. Все знаешь. Откуда? Отвергну читать надо, а не то, что ты. Ой, я их вообще не люблю читать. Оно а ну и видно. Ой, да ладно. Вот если ты такая умная, покажи как. А то на словах мы все гораздо. Хорошо. Смотри, не учись, пока я жива. Ну mm -hmm. что ж, начал, проходить. Çevlöt по мере сил слонов ей кисти Изобразив снега, и лед, и нил, и дуб, и огород, и даже мед. На случай, если вдруг медведь придет картину посмотреть. Картина у слона готова. Созвал гостей художник снова. Взглянули гости на пейзаж и ужаснулись. О! Если я не вовремя, я могу идти. Нет, нет, ну что ты? проходи, Люба. Мы рады. Ну вот снова вместе неразлучные подруги. Верка, Натька и Любовь. Ждет от артистов чего-то свежего, необыкновенного. Как один великий режиссер любил повторять. Чем удивляться, публике? А что ты о нас хочешь? Мы просто так мечтаем. А что, Мир забрала. Не всем же быть такими, как ты. Какими? Такими, как ты. Ну а какая я, папа? Давай! Правда, здорово! Бегом. Конечно, давай! Мы всегда твои зрители, и твои поклонницы. Я готовлю на вступительный экзамен туда одно стихотворение. Там еще монолог надо читать, басню. Растет и... девочка. Я не унижусь перед тобой. Привет, а, Люба, это что? Не твой привет, не твой кор, не власть над моей душой. Знай, мы чужие с этих пор. Я поняла. Не поняла, поняла. Поняла, поняла. поняла. Ты позабыла, что я свободы для заблуждения не отдам. Поняла. И так пожертвовал я годы мои улыбки и глаза. И так я слишком долго видел в тебе надежду юных дней. И целый мир возненавидел, чтобы тебя любить сильней. Я год, прости, люби другого, мечтай любовь найти в другом. Чего б там ни было земного твоим, не буду я рабов. Отныне стану наслаждаться. И я стану плясать совсем, совсем не буду я смеяться, а плакать. Не хочу ни с кем. Начну обманывать безбожно, чтобы не любить, как я любил. Как женщину уважать возможно, когда мне ангел изменили? Я был готов на смерть и был, и целый чтобы твою молодую руку, Безумец, лишь не раз пожать. Не знав поварную измену, Тебе я душу отдавал. Такой души ты знала, цену, Ты знала. Я тебя не знал. Здорово! Класс! Это тебе как режиссер, говорю. Будущий. Мне правда Я услышала самого Лермонтова. Да. Я его еще и увидела. Но наша девочка и вообще взрослая стала. Да ладно вам. А если честно, я очень волновалась. Ведь говорят, самое трудное выступать перед своими родными, близкими людьми. И я в этом сейчас убедилась. Ведь вы мои подруги. Спасибо вам. За что? Это тебе спасибо. Ты была и остаешься быть верной своей мечте. А мы у тебя учимся этому. Правда, Надька? Ой, еще какая! сказал, когда человек перестает мечтать, он, по сути, перестает жить. Так вот, давно, еще в первом классе, я услышала одну детскую песню. И так она мне понравилась. Сейчас ее уже нигде не услышишь. А мне она до сих пор нравится. Может, и вы ее знаете? Подожди. Можно я попробую угадать? Есть на свете цветок алый-алый, яркий, пламенный, будто заряд. Точно молодец, самый солнечный и небывалый. Он мечтою зовется не зря. Может, там, за седьмым перевалом, Вспыхнет свежий, как ветра, глоток. Самый сказочный и не купала. самый волшебный цветок.